Почему люди чихают? Чих – это суперсила нашего организма. Когда в нос попадает пыль, вирус или аллергены, мозг дает команду срочно очистить систему. Воздух вырывается из легких со скоростью до 160 км в час, почти как поезд. Это защищает нас от микробов и пыли. Но интересно другое. Почему иногда чихать так приятно? Все потому, что мозг получает кратковременный выброс эндорфинов. Вот только есть миф. Если сдержать чих, можно повредить сосуды. И это правда. Такие случаи реально зафиксированы.